добрая птица, хорошая птица дятел. Не дал в обиду росомах. За это слава и честь ему. Росомах не дал в обиду? Дедушка, да как же это? Такой маленький. Маленькой, да удаленькой. Вот послушай, задумали росомахи новые места для жилья поискать. Слух шел, что за рекой и лес гуще, и пищи больше. А было это летом в нашей тайге, где живут эти звери. Ты что, лиса? Мое дело, конечно, сторона. Только прежде чем покидать насиженные места, надо осмотреться. А может, на той стороне хуже? Я тебе говорила, а ты заладил одно. Едем да едем. Мой вам совет: поезжайте налегке. Выберите себе за рекой новое место, а я постерегу ваше добро. Спасибо, лисонька. Мы так и сделаем. Мы знаем, куда едем. Не твоя забота, лиса. Ха, как бы не пришлось раскаиваться. Пойдем, жена. Как решили, так и будет. Тяжело. Еще раз приду. Никогда доброго совета не слушаешь. Доброго слушаю. А с лисицами надо быть поосторожней. Ты сиди здесь. Стереги добро, а я пойду заберу остальное. Чего ты, милая? Грустно мне расставаться с вами. Не послушал меня твой муж. А я все равно хочу напоследок помочь вам, чтобы память о себе хорошую оставить. Чем же ты можешь помочь? Пока муж вернется, я все за реку перевезу. Зачем вам, старым, самим трудиться? Уж и не знаю, как быть. Муж сказал, сиди здесь. А ты и будешь сидеть здесь. Я все сама сделаю, все сама. Вот гляди. Что ты делаешь, росомаха? Разве можно ей доверять? Погоди, лиса, я с тобой поеду. Ну что ж, едем. Только боюсь, тяжело будет. Потонем. Эй, лиса, куда ж ты лодку ведешь? Ты к тому берегу правь. Да не бойся, приплыву. Надо помочь ей. Вечно ты в чужие дела вмешиваешься. Чужие дела? Если кто попал в беду, честная птица обязана прийти на помощь. Верно. Не плачь, я помогу тебе. Одна уже помогла. Хватит. Thank you.
Лежит-лежит водичка с залодкой за кормой, плывет-плывет лисичка с добычею домой. Лисичка всех умнее и всех она хитрей, никто так не умеет обманывать зверей, никто так не умеет обманывать. Какую лодку дали! Что случилось, лисичка? Лодка прохудилась! Ума не приложу, что делать? Пустяки! Набери еловой смолы, да и заделай дырочку. Ха, верно! Ты, лисичка, стой здесь. Вот. Теперь лапы подставь и жди, когда смола натечет. Левей, левей, лисичка, здесь тоже собери. Что же ты наделала, жена? Да как же ты лисице доверилась? Разве так можно? Бежит-бежит водичка, холодным бьет ключом. Сидит-сидит лисичка и слезы льет ручьем. Никто и не поверит, не пустит на порог. Бессовестному зверю хороший дан урок. Спасибо, дятел. Спасибо, милый. Теперь я не буду так доверчива. Что же мы ему в награду дадим? Я сошью яркую курточку. И красную шапочку. Хорошо. И с тех пор стал дятел нарядный, красивый. Добрая птичка, хорошая птичка, пусть красуется!